питомник до сих пор действует? Где собаки? Им сейчас как никогда нужна помощь и поддержка, потому что часть животных люди с большим удовольствием приезжали, забирали, но сейчас люди столкнулись с такой ситуацией, где-то дома надо восстанавливать, и они чисто физически не находятся, не могут забрать. И поэтому волонтеры кормят их, выгуливают, принимают вот такое активное участие, оказывают медицинскую им помощь, психологическую помощь, как бы это ни звучало парадоксально. И, соответственно, сейчас такой период, когда у них там не было вольеров, начали общими усилиями, люди с близлежащих районов начали собираться и строить им вольеры, защитные вот эти вот конструкции. Сколько примерно там сейчас собак? Ну вот сейчас точно не могу сказать, в районе 300 собак там было. В районе 300 собак. Да, сейчас их стало чуть меньше, там нет возможности разместить животных на постоянной основе. Это находится в городе Новотроиц по адресу Лысова, 11. Что там рядом находится, как искать эту улицу? Можно прямо в навигаторе забить Лысова, 11, и он приведет в нужную точку. Не ошибетесь, сейчас они активно ищут помещение, в которое бы можно было переместить. Туда привозят продукты, кто-то привозит вещи, кто-то привозит поводки, кто-то сухой корм, кто-то даже переноски. Кто-то переноски. Питание. Лучше организовать с питанием. И с определением места жительства. Место жительства, да. Вот сейчас мои знакомые, мои друзья берут на передержку к себе домой. Например, Света. Ну ничего. Света Запорожская, она, например, взяла себе больного раненого кутенка, и вот в течение 2 недель, у нее своя собака есть, и взяла еще одну. Она его выходила, вылечила, приходили ребята, делали прививки, уколы. Кутенок встал на ноги, начал уже самостоятельно бегать, пить, гулять, и потом нашелся ему хозяин. Да. Ну вот. Знаете, вот когда я столкнулся с такой проблемой, когда часть предпринимателей бросились спасать не людей и животных, а свои бизнесы. И у меня поначалу оказалось такое, знаете, немножко диссонанс в голове. А на самом деле я потом понял, что люди, которые занимаются бизнесом, у которых предпринимательская деятельность, у них работает большое количество людей, да, которые... И вот задача предпринимателей в первую очередь сохранить свой бизнес, сохранить рабочие места, возможно, приумножить там свой бизнес, да, для того, чтобы привлечь людей. Сейчас многие люди остались без работы, без средств существования, а они, сохраняя свой бизнес, дают возможность людям зарабатывать и кормить свои семьи. Поэтому, дорогие наши предприниматели, не берите все близко к сердцу, вы большие молодцы, и ваша задача действительно сохранить то, что вы имеете. Знаете, я вот еще хотел заострить внимание, вы спросили, какую помощь могут оказать люди. И вот в частности... Людям, да? Людям, да. Волонтеры, да? Правильно? В частности, Марина по образованию психолог. Да. И вот эта психологическая помощь, да, животным сложнее в этом помочь, потому что мы не умеем говорить на языке животных. А вот людям эта помощь очень необходима. И вот Мариночка с Аликом проводили 2 или 3 дня назад не мастер-класс, а вот такой благотворительный семинар. Семинар, да, семинар? Благотворительный семинар, на котором мы разобрали, что такое стресс. И мы поняли, что абсолютно каждый человек, который пришел на этот семинар, находится в степени стресса. И вот большая благодарность, Марина, именно тебе вот с Аликом за этот семинар. Да, я понимаю, что вы и психологи. И вспоминаю, как ты ночью звонил. И адреса, по-моему, я не знаю, продиктовали мне на форштате людей, которые на чердаках. Да. И как вы занимались этими работами. И все наше состояние было невыносимо какое. Потому что, наверное, каждый из нас пережил. Первых вот нас затопило, потом вас, Губерле, даже затопило. Да все вокруг это у нас, в общем-то, потерпевшие, как я называю, людей. Но самое лучшее, я знаю, что наши волонтеры талантливы во всем. И у них есть свои авторские песни. В этом мире много красок, мы разные с тобой. И твоя звезда на небе дана тебе судьбой. Ты стремись идти за светом и к своей мечте. Знай, что все
тебе под силу в жизни на земле. В мире солнце светит у нас над головой. Верь, что жизнь прекрасна, мы всегда с тобой. Мы идем за мечтой и на взлет, и будет высок наш полет. Небо зовет, чтоб начать сначала. Верь, добро и любовь на земле, и мир улыбнется тебе. Ты не один, и тебя здесь любят, знай. Новый день приносит радость и ветер под крылом. Новый день нам дарит силы, счастье и добро. Новый день, он самый лучший, ведь он несет тебе все сокровища, богатства в жизни на земле. В мире солнце светит у нас над головой. Верь, что жизнь прекрасна, мы всегда с тобой. Мы идем за мечтой и на взлет, и будет высок наш полет. Небо зовет, чтоб начать сначала. Верь, что рядом с тобою, друзья, мы вместе большая семья. Мы не одни, и нас здесь любят, знай. Дима. Свой мир здесь и сейчас, метаморфозы в ритме сердца звучат. На фестивале перемен, где светят звезды, здесь трансформация, счастье и игры душ. Становимся мы, кем всегда мечтали стать. Метаморфозы в ритме сердца звучат. Мы в шагах игры свой изменяем мир. Голосом растем, внутренней росе отпустим страхи, словно воздух жары, и вместе наведем мы в жизни мосты. Здесь на фестивале мы плетем свою судьбу, будто мы волшебники, переплетаем нити. Мы играем и меняем жизни поворот, трансформируем себя мы в ярком звездном свете. Мелодия звезд в наших глазах создает в каждом взгляде чудеса. Фестиваль игры светит нам будущее, где метаморфозы при счастливой судьбе. Метаморфозы в ритме сердца звучат. На фестивале перемен, где светят звезды, здесь трансформация, счастье и игры душ. Становимся мы, кем всегда мечтали стать. Сияй, светите радугой перемен. Мы игроки метаморфозы, творцы собственной жизни. Радость зазвучит вокруг навсегда. Гармонии и счастье нашей жизни. Радость зазвучит вокруг навсегда. Спасибо. Даже не веря
выделиться, дорогие телезрители, что это авторские песни наших участников сегодняшней передачи, ведь они говорят о преобразовании, о трансформации. И в вашей песне, Дима, что-то прозвучало об изменении нашей жизни. Изменении, Да, и о вере, да. о вере в себя, о вере в высшие силы, о вере в Бога, о вере в настоящих и верных друзей, о тех людях, которые нас окружают, людей с большими сердцами и с огромными добрыми душами. Да, и я не устаю повторять, и опять привожу уже третью телепередачу «Слова великого мыслителя Конфуция», «Там твой дом, где спокойны твои мысли и твоя душа». Давайте делать все, чтобы немножко успокоиться для начала. Вот этот первый шаг, правильно? Да. Первый шаг. И пусть добрая песня, добрые слова, хорошее отношение между нами будет вот этим первым шагом. А там будем пошагово, по ступенечкам подниматься к солнцу, к небу, к радости, к нашим праздникам, к тому, как жил наш город своей интересной и необыкновенной жизнью. Ведь многие из нас, вы, Дима, вы, Марина, и я, вернулись на свою малую родину. Да, это вернулись для того, чтобы здесь нам было интересно, здесь для нас много работы, здесь мы можем реализовать свое образование, творчество, способности, все, чему нас жизнь научила, именно на родине, потому что здесь и жизнь, и слезы, и любовь, и улыбка, и признание. Понимаете? И реализация, да. И реализация. Вот это самое главное. Дорогие телезрители, спасибо вам. И мы думаем, да, мы вместе. Вот те слова, которые сегодня должны быть вместе с нами. Не стесняйтесь, обращайтесь. С вами были Марина Лобанова, в настоящее время волонтеры, Дмитрий по фамилии Сагин и по известному псевдониму Кот, и я, автор и ведущая у камина Татьяна Фрик. До свидания, дорогие друзья. До свидания.